начало февраля. Вот хризантемы у меня были красные. Я их решил рассадить и в местном чате кинуть информацию о том, что я меняю красные хризантемы на желтые. И вот нашлись товарищи с дач, которые согласились поменяться. Сейчас я иду в ту сторону. Обычно вы видите, как я иду с камерой вниз по Чехову. В этот же раз я иду как раз в противоположную сторону. Дело в том, что от Чехова прямо до дачи на Компановых полянах есть тропинка через лес. И идти мне примерно 30-40 минут до туда. Вот. Раньше сообщение как раз было через горы, поэтому вот эта вот дорожка, тропинка, это то, как раньше передвигались люди. Шла тропинка до дач, до Компановой поляны, потом до Соленого. А на Соленом был, кстати говоря, совхоз. Там выращивали баранов. Чехова заканчивается и начинается лес. Спасибо добрым людям, что сделали вот этот заслон. И он спасает от мотоциклистов и от тех, кто ездит на квадриках. Так бы они бы оглушали бы своим треском бы по воскресеньям. Вот так вот выглядит лес. По ощущениям плюс 15 градусов. Ну, еще пойдет снежок. Будет еще холодно. Природа потихоньку просыпается. И по-настоящему должна быть сейчас зима. В горячем ключе были случаи, когда, по-моему, в марте или в апреле, в период, когда начинал цвести или распускаться дуб, как раз начинались ледяные дожди. И вся вот эта поросль, все вот эти вот побеги, которые были зеленые, они отмерли, и леса стояли такие черные. Вот, кстати говоря, и непогода. Почему здесь не растет абрикос? Да потому что как раз непогода здесь происходит тогда, когда начинают цвести косточковые. А вот когда цветет вишня, слива, яблоня, то это не так, как сказывается на них. Ну вот и сами дачи. А в принципе за вот этим вот хребтом, пригорком, есть дальше ручей. И дальше обратно идет гора. И там находятся другие дачи на соленом ручье. Если вы от этих дач можете добраться до администрации прямо по лесу за минут 40, то от тех дач где-то за час, за полтора, наверное, можно добраться. По периметру мне нужно будет перейти Ерик и с другой стороны зайти в дачные участки. Тогда мне очень будет гораздо проще дойти до места, которое мне нужно. Вот такие добротные дачи. Единственное отличие, в том числе и в том, что улочки и узкие. Так, меня заметили. На этой улице газ есть. Счетчики стоят. Желтые трубы. Это говорит о том, что газ есть. Много автомобилей. Смотрите, какой дом. Совершенно не дачный. Частично здесь бетонная дорога. Не той дорогой я пошел. Практически нужно будет спуститься до больницы и потом направо повернуть. А вон вдалеке виден район вокзала. Мораль этого видео в том числе и в том, что когда вы переезжаете в Горячий Ключ, то обязательно спрашивайте разнообразные WhatsApp-группы. Из одной WhatsApp-группы вы перейдете в другую, в третью, в четвертую, в пятую. Под лежачий камень вода не течет. Так скажем, я сейчас иду менять свои хризантемы красные на желтые и белые. Я сам руковожу WhatsApp-группой «Активный отдых». Меня интересуют такие вот люди поджарые, активные, с жизненной позицией активной, здорового образа жизни. Сам я хожу очень много и на велосипеде езжу, плаваю и совершаю разные туристические вылазки. Сюда можно доехать на 4-м автобусе. Тут вышка какая-то, и дальше будет больница. Вон там 4-й автобус с 7 часов до 8 вечера. Сколько? Раз 15. Магазинчик. С последнего раза, как я здесь был, появились мусорки. Так, ну вот что я узнал. Газ есть, электричество есть, вода есть, новая. Водопровод проложен. Дом стоил 3,5 миллиона в дачном участке. Но теперь это не дачный кооператив, это тот же самый город. Кстати, если вы заметили, нету деревьев плодовых, которые были бы старше 20-30 лет. Очень быстро подгнивает все это дело. И быстро приходит запустение. Вернее, умирают деревья такие.
Итак, что же я могу сказать по поводу дач? Они уже не дачи, а уже город. Можно подключить газ, электричество, воду. Вода идет хорошая, по новым трубам. Цены дач примерно 3,5 миллиона, в то время как самые развалюхи в районе города стоят уже 4,5. Если у вас примерно такой бюджет, то в принципе можете вписываться в бюджет дач. Ну и сами дачи там уже практически мало кто что-то выращивает. В основном это такие вот цветочки, деревья, дома, мангалы, костры, гаражи. Вот. И еще один из недостатков дач, то что очень узкие дороги. То есть если будет какой-то пожар, то тогда будет довольно-таки затруднительно доехать до вашего объекта. Вот такие вот дела по Кунпановой поляне. Иду я от церкви, ходил я до горбольницы через лес. Вот сейчас я стою как раз на хребте. И дошел за 40 минут. Ну и обратно тоже 40 минут. В ту сторону нес я красные хризантемы, а в свою сторону несу желтые. Они будут такими небольшими, красивыми. Будем разводить клумбы этого неприхотливого, красивого цветка. Ну и походу таким образом можно легко делать видеосюжеты о том, как вы живете. Единственное, что нужно чуточку иметь больше воображения и планировать свои походы. То есть сегодня я вчера запланировал поход. Вернее, начал разбивать грядки свои, перекапывать огороды. Посмотрел, что у меня лишние цветы есть, и подумал, почему бы мне не поменяться на другие цветы. Сходил, познакомился с одним человеком, ну и еще один. Еще нужно будет сходить еще одно место, поменять еще одну партию цветов на другие, желтенькие или беленькие. Каждый год я сажу саженцы ивы Мацудана, около 100-200 и даже может быть больше таких вот саженцев посажу. Она растет очень быстро, такая вот резная, такая ветвистая ива. Через месяц, через два я буду садить. Хотелось бы посадить рядом с третьей школой, там есть очень много места. И возле церкви, там тоже пока еще не засажено деревьями. Если вы хотите присоединиться к моему процессу, присоединяйтесь. В этом году я буду садить такие вот черенки, я раньше делал по 30 сантиметров, а в этот раз по метру. То есть они будут гораздо быстрее расти, и их будет труднее скосить. Вот так вот. Хотя получится, наверное, гораздо меньше саженцев. Ну, такая штука, что практически все саженцы, если их не предупреждать, если не ставить колышки рядом, то практически все они скашиваются. Вот такая вот беда. Нужно за ними следить, и я укореняю, не то что укореняю, у меня корешочки такие получаются, появляются. И вот такие вот ивы я раздаю. Что думаете? Присоединяйтесь. Вот так сейчас выглядят эти черенки. Они около метра высотой. Конечно, можно было бы пополам разрезать. Но преимущество вот такого черенка в том, что явно человек, который будет косить рядом траву, он посмотрит и, возможно, подумает, что это дерево. Сейчас здесь около 20 черенков. Собираюсь еще набрать. И будет у меня сотня, может быть 150. Собираюсь садить я эти черенки, эту иву рядом с третьей школой, рядом с церковью. Правда, надо будет еще договориться с настоятелем храма. Но я думаю, так или иначе мы это сделаем. Ну и, соответственно, если вы хотите о себе оставить память, если вы хотите идти по горячему ключу, показывать, говорить, вот это вот мое дерево, и вот это мое дерево, то, пожалуйста, присоединяйтесь, отписывайтесь. Конечно, вы можете захотеть и посадить у себя дома, но я прежде всего хотел бы садить эти ивы на общественных территориях. Или с одним условием: я посажу у вас эту иву, а потом я буду обрезать, получать вот такие вот черенки и буду садить дальше. Если будет вся Россия, весь горячий ключ засажен этими ивами, то мне будет приятно и радостно на душе.